Нету ничего. Там маханул как этот, блин. Ну-ка давай это, распотроши костер. Нет, не катит. Это так, ты провода поднял туда-сюда. Там же такой столб дыма, да, был? Надо, вообще клево. Не, Ну, синее пламя. вообще клево. О, та зеленая даже появляется у тебя. Зеленая-то есть. Дальше, вон туда дальше. Толкается еще. Ну, прикольно. Цвет есть? Есть. Цвет разный цвет. Белый какие-то, зеленый, видишь? Два цвета. Вот это красиво, да. Там горит-то нечего, все горит. Драхани один раз. Еще что ли? А что? Прикинь, как мы его одноклассники бы это. О, Нашего физика бы сюда. О, химика. Алхимика. Вот сейчас это все. Это как это. Газ. Ему такие опыты в кабинете проводить не разрешают. Почему?